parce que tout laboratoire, n'est-ce pas, c'est là où se cherche, l'antidote à tel ou tel microbe, l'antidote à telle ou telle maladie, est un lieu d'angoisse permanent. Est-ce qu'on trouvera plus rapidement pour sauver des millions ou pas? Mais comme il s'agit de laboratoire, des centaines de millions d'individus, quelle angoisse! Il ne s'agit pas seulement ici de sauver des individus, c'est sauver un peuple. Et c'est vrai que chaque fois quand je viens ici, et je viens dernièrement souvent, très souvent, nous allons d'ailleurs, le 1er octobre, ici à Saint-Pétersbourg, ouvrir tout un ensemble, un lycée français, une université française avec les diplômes, l'équivalence des diplômes avec la Sorbonne. Non pas parce que je pense que, comme certains comme ici, un animateur de la télévision qui m'a interviewé, qui est très connu ici, il y a cette émission de 60 secondes, et il m'a dit, tu vas venir ici nous apprendre la liberté, non. La liberté, on n'a à apprendre à personne. Mais donner peut-être les éléments, donner peut-être susciter le désir de la démocratie. Je donne toujours ces deux exemples. Je me souviens encore quelques mois quand le président Yeltsin était à Paris, il m'a posé la même question. Alors comme ça, pour créer des universités en Russie, pour nous apprendre la démocratie. J'ai dit oui, monsieur le président. Pas pour nous apprendre la démocratie, de toute manière, la vôtre ne sera pas comparable à la nôtre. Dieu merci, oui, tout à fait. D'ailleurs, l'italienne n'est pas la même que la française, l'américaine n'est pas la même que la française, et ainsi de suite. Et il est fort possible, je suis même persuadé, que la démocratie qui naîtra ici nous décevra, nous les Occidentaux. Mais elle sera russe. Elle correspondra à une histoire, une culture particulière. Mais il faut que ce soit une démocratie. Et je donne un exemple, et je terminerai avec ça. Il y avait dans l'histoire deux hommes très connus qui ont libéré les esclaves. Il y avait Spartacus, il y avait Moïse. Tous les deux ont réussi. Tous les deux ont libéré les esclaves. Sauf que le premier ensuite a été tué. Les esclaves à peine libérés, transformés à nouveau en esclaves, et les secondes à créer une nation. Pourquoi? Le président Yeltsin le dit, d'Arachebou. Pour une simple raison, c'est que le premier s'était révolté parce que l'esclavage est désagréable, et le second s'est révolté parce que l'esclavage est contraire à la morale. Là, le président Yeltsin m'a dit, maintenant peut-être je commence à comprendre pourquoi tu construis les universités ici. Merci. Lei parla appunto della caduta del modello di rapporto attuale intellettuale, non c'è più un intellettuale di regime, intellettuale di opposizione. Quindi c'è quello che ci dava prima a Mosca e Maximo, la questione di trovare uno statuto dell'intellettuale oggi, sia in Europa occidentale sia in Russia. Allora, questa mattina ci sono più donne a intervenire e altre sono venute oggi, ieri, quindi anche questo è un indizio di questo congresso. Prego. Non è lo che io so.
Здоровые, извращенные и так далее и тому подобное. Но бинарная логика
Центра культуры и литературной модели оказывается живучей. В качестве альтернативной модели, способной преодолеть дуальность, выступают множественные модели. И это не беспокоит тех, кто в бинарности ищет спасения от хаоса релятивизма. Пока надо было жить не по лжи и сопротивляться самозванной прогрессивной официальности, достаточно было внутреннего импульса к истине. Но как только не стала политика идеологической системы, лежащей в основании дуальной жизни, этот импульс стремится обозначить истину точно и определенно, давая таким образом начало новому дуализму, который может быть не столь разрушителен, как прежний, но тем не менее опасен. Дело в том, что множественные модели мышления, а значит и культуры, не просто норма демократического общественного поведения, признающего за все право на выражение. Множественные модели – это и норма индивидуального поведения того, кто понимает истину как поиск истины, а веру как стремление к вере, для кого-то стремление означает не равнодушие, а свободу. Пост- и антитоталитарная культура требует новой логики творчества и ориентировки. Логики, опирающиеся прежде всего на диалог с самими собой, а потом уже со своими другими. С этой точки зрения новая множественная модель самая древняя, какую только можно вообразить, потому что культура и литература, даже если им не приходилось приносить внешние данные, дуальные идеологические схемы, принципиальные, множественные, многомерные, проблематичные, в том числе и русская культура и литература. Ведь любая дуальность не только затормаживает творчество в настоящем, она препятствует и пониманию прошлого. Нынешнее переходное состояние русской культуры можно определить как переход рискованный, но плодотворный, а главное неизбежный, от дуальной модели к множественной модели мышления. Он совершается, как любой подлинный духовный акт, по острию, отделяющему догматическое от хаотического. Жить не по лжи не значит жить в монополии истины. Это значит без конца вопрошать себя, что есть истина, даже когда кажется, что она у тебя в руках. Ecco.
Allora, Alexander Kushner. Prego. La sua relazione. Pubblichiamo un libro di lui in italiano, come c'è chi c'è ancora in quella sala, sembrano troppi. Sono poesie, ci sono articoli suoi, quindi lui ce lo consegna oggi e quindi lo leggeremo, lo pubblicheremo prossimamente in Italia. Прогноз, мы будем иметь дело просто с
фашистских переворотов. Я позвонил друзьям, тому же Александру Володину, который вчера здесь был, а сегодня не пришел. Может быть, еще подойдет, не знаю. Он в той же, он в таком же ужасе. И это все серьезно, потому что и вчера в этом зале мы уже слышали, может быть, не все помнили, но были произнесены оскорбления. Было сказано о поэзии, что она местечковая, что она, значит, салонная, ладно, мы к этому привыкли, потому что мы помним, как поносили Ахматову, что писали о Мандельштаме и так далее. Но, к сожалению, это все повторяется. Разумеется, я сохраняю надежду на то, что Россия выберется из этого страшного тупика и ужаса. Я верю в то, что большинство людей не сочувствует этому фашистскому движению. Но, к сожалению, я должен сказать, что это большинство никак не может организоваться в настоящую силу, в то время как идет с той стороны сплочение и организационная работа. И вот, значит, заканчивая свое неподготовленное выступление, я хочу сказать, что мне сегодня не до стихов. Наталья Спаска. Bene, ringrazio Alexander Kushner per queste informazioni che ha dato al congresso e per l'appello che quindi ha rivolto. È chiaro che non ci siamo accorti per quando ci ricordavo di qualcosa ieri. Bene. Ieri c'era con Alexander Kushner, c'era anche Modesky, non so se oggi venga perché può essere interessante interpellarlo. E invito ora a intervenire il direttore della rivista, parlando ieri, vieni a bere, dirige questa rivista che ha come un titolo Booker, insomma una rivista che si occupa dei libri, ha 1 milione di copie vendute, 300.000 abbonati, è una rivista quindi notevole per le cose che tratta. E dà informazione insomma intorno ai libri. Io lo ringrazio che collaboreremo con questa rivista e anche con il gruppo editoriale di cui abbiamo parlato prima. Vedo il Polciak che si muove, tra poco lo interpellerò. Она очень часто упоминается в литературе.
литературных произведениях. Три сестрицы под окном, прямо поздно вечерком, три. Жили-были старик со старухой, было у них три сына. Земля стояла, как известно, и на трех слонах, и на трех китах. А я вот хотел бы вас еще поздравить с завтра нашим праздником строить то, что это божественное начало триединое. Вот эта вот тройка, она в истории нашего государства вот отражалась еще и таким образом. Человек и общество связаны безусловно, и есть, наверное, какая-то формула, которая отражает вот эту связь, и это единство. И вот эта формула проявляется в каких-то критических ситуациях. Вот, скажем, до октября при царизме, вот как бы, на мой взгляд, выглядела эта формула? Ну, скажем, критическая ситуация, народ идет на войну. Вот за что люди погибали на той войне? Они погибали, как сказать, можно сказать, с воздухом или с призывом, с величием или еще как-то. Они погибали за веру царя и отечества. Вот три понятия. Вера, царь и отечество. Вера – это идея некая. Царь – личность. Отечество – ну, государство, в котором этот человек живет. Кончилась эра царизма, началась другая у нас эра – эра тоталитаризма. И возьмем мы опять такую же, скажем, критическую ситуацию, ну, скажем так, Великая Отечественная война. Вот какими словами разрешалась вот эта критическая ситуация, когда человек вставал перед выбором жизни и смерти? Ну, хотим мы того или не хотим, оспаривается сейчас в нашей прессе какие-то постулаты прежние, но тем не менее было. За Родину, за Сталина, за коммунизм. Значит, опять-таки, Родина, Отечество, за Сталина, за монарха, за личность, за коммунизм, за идею. Вот это вот три единое образование, отечество, государство, идея и личность, я думаю, что они, наверное, как-то исторически для нас характерны, хотя они в той же степени характерны для любого государства, но как-то по-своему, по-своему. А вот теперь давайте посмотрим, что с нами сейчас происходит. Где наше Отечество? Вот то Отечество, которое было еще буквально 5 лет назад, его не существует. Вот отпали все республики от того государства, которое называли раньше Отечеством. Но и то, что осталось, то, что сейчас называется Российской Федерацией, оно, в общем-то, тоже в таком состоянии мне напоминает это некий левовский солярис. Что-то булькает, что-то вроде бы разумное, но бесформенное, расплывшееся, и неизвестно, что с ним будет завтра. Останется ли этот конгломерат таким же? И станет он, будет он вообще разумным, потому что фашистский переворот, конечно, ничего разумного привести не может. Вот что происходит с Отечеством или государством. Возьмем второй компонент. Вера. Всегда Русь стояла, когда она стала Русью, и пока она стояла на православии, конечно. Это было то, что народ объединял. Это было то, что народ воспитывал, просвещал, помогал ему и объединяться, и отражать, и создавать. Это был стержень. За 70 лет псевдокоммунистического тоталитаризма православие было практически уничтожено. Вбито, внедрено, посеяли новые зерна.
У одних они очень хорошо проросли, у других хуже, но они проросли. И появилась новая идеология, появилась новая идея коммунистическая. И вчера об этом говорил здесь Юрий Эдмис. Хотим мы того или не хотим мы того, мы советские. Вот это тоже проявление того, что новая идеология в нас проникла. Она была. И вот сейчас, через 7 лет после начала перестройки, и этого нет. Коммунистическая партия запрещена, объявлена незаконно. С радостью народ от нее отказался, от этой коммунистической идеологии. Много принесла на веру и веру. Нет. Плохой он был очень стержен, но он был. Таким образом, получаем, нет того государства, к которому мы всегда привыкли, нет отечества того. Нет идеи стержня. Остался третий компонент. Монарх, царь. А у нас цари были все всегда. У нас царизм не кончался. От Николая II он перешел к Ленину, от Ленина к Сталину. Они были такими же монархами, были еще большими. Были потом и Брежнев, и Хрущев и так далее. Об этом Горбачев так хорошо сказал. Когда его упрекали, что зачем же вы, так сказать, начали эту перестройку, он говорил, что я благих целей ее начал, потому что та власть, которая у меня была, такой власти больше ни у кого в мире не было. Это правда. Он тоже оставался монархом. Так вот сейчас, значит, у нас остался только один компонент. Вождь. Ну, Борис не является царем. Вот. И правительство, власть, которую он возглавляет, по-настоящему и властью не является у нас сейчас. Так вот, что же тогда осталось от того образования, над которым мы здесь вместе обсуждаем, как бы тоже распространить то прекрасное небо, которое мы называли бы небом Европы. Вот у меня возникает вопрос, а стоит ли, скажем, вот сейчас здесь тоже распространять то небо, которое, скажем, есть над Западной Европой, и которое позволяет развиваться демократически, позволяет личности быть личностью. Потому что если смотреть вот на эти наши три разваливающихся компонента, идею восстановить прямо сейчас, в какое-то ближайшее время, невозможно. Может быть, когда-то Россия, как стержневой идеи, снова придет к православию, но на это нужны века. Разрушить можно в одночасье, а создать нужны века. Создать Отечество, даже в нынешних границах сохранить его, представляется очень сложно. Остается простейший вопрос – создать монарха. Вот это сделать очень просто. И думаю, что такой монарх может появиться, именно тот монарх, который будет осуществлять власть и крепко осуществлять. Но каким им будет, тут в гадалке ходить не надо. Он будет, конечно, таким, о котором говорил Александр Пушкин. И вот это самое страшное, что может нас ожидать. И вот тогда нужно ли нам это небо? То есть, возможно ли они, нужны ли наши усилия, во благо ли они пойдут? Мне хочется верить, что то, что мы с вами здесь обсуждаем и делаем, мне хочется верить в то, что делает Армандо Бергиньони, к чему он нас призывает, созывает, во что вкладывает силы. Но хочется верить, что это принесет пользу. Но реальность... Нынешние события, они толкают какие-то другие выводы. И, наверное, нам, ну вот нам здесь, может быть, и вам, так сказать, за рубежом, подумать, как помочь ему в самом главном, основном. Хотя, честно говоря, никто за нас объединительную идею не найдет, не откроет, не придумает. И Отечество наше, в рамках которого вдохновляли народ и объединяли его, вряд ли создаст. Так что в основном нам придется, наверное, делать это совместно.
vuole collegare con gli argomenti, con gli argomenti che ha detto adesso Alexander Kuster, che avere tra poco la parola per Anatoly Kolchak, dopo ha chiesto la parola Leonid Raigorovich, quindi passeremo la parola subito dopo Raigorovich. Adesso Anatoly Kolchak, che è venuto a Milano, che sta facendo una parte di fare una stagione larga, strega, molto lunga. Я попросил слово сейчас, чтобы это было вскоре после выступления Александра Кушнера, потому что мое выступление связано именно с теми проблемами, которые он сейчас задает в своем эмоциональном, я бы сказал, чувственном выступлении. Когда мы говорим о небе Европы, для нас людей, живущих в России, совершенно естественно обращаться к тем пространствам этого неба, которые не только чреваты грозами, но где уже эти грозы разразились, блещут молнии, и те ураганы ветра, которые в этих пространствах зарождаются, могут нанести непоправимый ущерб общеевропейскому небу. Я помню, как один критик, член Союза писателей СССР, в давнем еще хрущевском прошлом, работник идеологического отдела ЦК КПСС, изгнанный оттуда после смещения Хрущева в 1964 году, вскоре после прихода к власти Михаила Горбачева, назвал его масоном. Это произошло на так называемых своих занятиях в Центральном доме литератов в Москве, которые вступал были еще обязательны для всех писателей коммунизма. Надо сказать, что слово «масон» в писательской среде последние лет 15-18 очень любили пугать друг друга. Причем каждый, это надо подчеркнуть, каждый вкладывал в это слово свой смысл. Впрочем, как правило, отрицательно. Человек, названный масоном, тем самым объявлялся кем-то вроде врага. Причем врага вообще. А дальше уже можно было уточнять. Народ, государство, партия, армия, человечество. Тот критик не уточнил, врагом чего является Михаил Горбачев. Возможно, он имел в виду врагом народа. После изгнания руководящего органа партии, критик был как бы во фронте к высшим властям и имел в писательской среде репутацию левого. Возможно, на одном из следующих политзанятий он бы раскрыл свое понимание современного масонства, но сделать это уже не сможет. Его мгновенно, действительно мгновенно, отстранили от должности руководителя семинара. Потом к нему явились работники районного комитета партии вместе с работниками комитета безопасности, устроили там обыск, а потом отправились на машине обыскать его в деревенский дом. Откуда я это знаю? Обо всем этом критик рассказывал сам на одном из собраний примерно той же поры, все ту же начальную пору перестройки и гласности, которая тогда, надо сказать, впрочем, все мы это помним, называлась по-другому временем ускорения. Спасли его тогда, в 1985 году, старые связи и возможности. Как он говорил, позвонил куда-то, кто его знал, все тот же ЦК на самый высокий уровень. И оттуда была тогда команда не устраивала никаких репрессий. История эта не стоила бы воспоминаний, если бы со временем, по мере развлечения тоталитарной сельской системы, действительно наступление эпохи гласности, наше общество не стало бы буквально переполняться подобными попытками открыть смысл происходящих событий или действия отдельного государственного лица посредством какого-либо одного магического слова или какой-нибудь одной магической концепции. Уже два с половиной, даже, пожалуй, 3 года назад наше общество можно было бы называть обществом прорицателей и предсказателей. Со страниц всех, без
исключение хотели. Цыгановский лидер. Буквально неоднократно докладом извергается бурный аналитико-футурологический поток, и в роли аналитиков-футурологов выступают снизу, откуда взявшиеся, астрологи, колдуны и прочие маги, а также в столь обильном количестве, а также и также неизвестно, откуда взявшиеся политологи, на которых советская власть так почти никогда не училась. Между тем, анализ ситуации предсказания дается с таким оплотом и самоуверенностью, что волей-неволей хочется поверить. Единственное, что удерживает от такой безоговорочной веры, предсказание другого политолога, другой газеты, совершенно противоположное позиции. Причем как новоявленные астрологи, так и новоявленные политологи, за малым исключением, полагает еще необходимым в соответствии со взятой на себя ролью прорицателя покликушки позаклинать свои слушатели или читатели то угрозы голода, то бунта, то переворота, то гражданской войны. А так как абсурд происходящего настолько велик, что в сознании каждого нет страха от того, и другого и третьего, и всякое подобное прорицательство, как действительно отражает реальность и направление ее движения. А между тем народное сознание живет своими мифологемами. И тему своего выступления я мог бы определить как мифологемы народного сознания современной России. Эти мифологемы не имеют никакой связи с мифологемами профессиональных астрологов и политологов. Вот одна из таких народных мифологем, с которыми довелось познакомиться не так давно. Она гласит, что план перестройки, как переходы советского общества к рыночным отношениям к экономике, был разработан все-таки не тем другим, как Андропов. Прекрасно зная наше общество, понимая, что при любой перестройке его начнет трясти ломать, Андропов начал с его укрепления. Борьбы за дисциплину, за трезвость, за порядок на улице, все советские люди все помнят. А затем укрепил дисциплину, зажав общество страхом неповиновения, он дал мне команду переходить к рыночным отношениям. Партийное руководство, привыкшее повиноваться, точно сегодня проводить жизнь отданную команду. Посвященных намерения Андропова, гласит эта мифологема, практически не было. А может, он вообще решает посвященных Михаил Горбачев. Болезнь, затем смерть Андропова, не дали осуществить ему наличие. Он завещал осуществить свой план Горбачева. Но Горбачев, приятный власть, не имел по бюро того абсолютного авторитета старейшего, который имел в том доме. И которому силу традиции автоматически подчинился бы любой член политбюро, и тот же Лихачев в том числе. Поэтому Горбачеву пришлось много манипулировать и много лукавить своей позиции. Пришлось пойти на гласность, чтобы привлечь на свою сторону как советницу интеллигенцию, чтобы опереться на нее в проведении предстоящей перестройки. Но разморожение общества через посредство гласности тотчас лишило его внутренней прочности. Общество лишило. Оно дестабилизировалось, и в итоге никакие реформы сделать невозможно. И хотя в этой народной мифологии белые нитки, которыми нам шутят, торчат изо всех швов, по сути она ничем не хуже тех профессиональных мифологем, которыми переполнены сейчас все наши печатные издания. Однако я полагаю, что ценности много выше мифологем, распространяемых через посредство типографского станка. Ценность ее в ее существовании. То, что она есть, что хочу дотушить там, подобно фольклору, неким параллельным объяснением случившегося, является свидетельством тотального неверия народа. И средства массовой информации, которые при громкой объявляемой и независимости, все равно воспринимаются как рупоры тех или иных официальностей и, собственно, нынешним демократическим властям. Слишком много накопилось неверия, чтобы так вот одномоментно взять и поверить, что власть в России может обходиться с человеком честно и по закону. Тем более, что все мы знаем, власть каждодневно, постоянно ловится на какой-нибудь лжи. Все в России помнят, как вице-премьер Гайдар с экрана телевизора говорил, что цены в среднем выросли в 3-4 раза, но всякий обычный, ходящий по магазинам, человек знает, что нет ни одного товара, на который бы цены выросли меньше, чем 10 раз, а есть такие, на которые 40-50 раз. Это в то время, когда Гайдар говорил, что 3-4 раз. Или же все мы помним слова и удивление Хасбулатова, когда он поехал
в поездку по стране и был потрясен тем, что колбаса стоит 100 рублей. Но все точно так же помнят, что еще перед Новым годом, до введения всех свободных цен, депутаты, в том числе Хасбулатову, установили зарплату 10-15, самому Хасбулатову 21 раз больше относительно номинальной. Это скачок, предусмотренный еще тогда, до Нового года. И вот другая народная мифология, весьма устойчивая. И первая часть, которая уже проникла на страницы печатных изданий того направления, которое именуется патриотическим. А по сути же является не тоталитарным и противостоит направлению демократическим. Суть этой мифологии в том, что Крылов сумел очень тонко использовать ситуацию, начавшуюся перестройки, для разрушения Второй мировой сверхдержавы. Через ЦРУшных агентов влияния Горбачеву были навязаны неверные рекомендации, а для подстраховки на случай его падения был соответствующим образом обработан Ельцин. Ему была обеспечена поддержка в предвыборной борьбе, и в конце концов Ельцин подхватил друг Горбачева, выпавшего в знамя разрушения советской державы. В этой мифологии примечательно то, что деятельность Ельцина также связывается с ЦРУ, как и деятельность Горбачева. Если патриотическая печать обвиняет непособничество ЦРУ пока лишь Горбачева, это не значит, что в удобный момент вторая часть народной мифологии не перекочует на ее страницу. Впрочем, мы видим, что она подспудно между словами уже и начинает перекочевывать. Значение же этого народного объяснения всему происходящему опять-таки в том, что оно дает возможность представить масштаб народного неверия во власти. Психика бывшего советского человека, того рядового человека, который в совокупности представляет собой массу, настолько устала, настолько измотана, что желание объяснить все происшедшее каким-нибудь простым и доступным способом больше всякого здравого смысла во многие десятки раз. И поэтому для меня лично является загадкой, почему-то прозвучавшее в самом начале эры Горбачева слово «масон» до сих пор не возникло в народных объяснениях феномена его деятельности. Возможно, лишь потому, что масон – понятие интеллигентное. Народ такого, хотя и слышал, до нас ничего значения не понимает. Народ принял, не принимает никакие астрологические и политические анализы предсказания. Прислушиваясь к ним одним ухом, другим он занимает ухом улиц, дорог, магазинов, учреждений, которые проходят бестолково и пусто его жизни. Звуки этой его личной, приватной жизни значат для него больше, чем все те, что раздаются со страниц газет и экрана телевизора. Он верит лишь сам себе. Во что же он верит сейчас? Я задаю себе этот вопрос и пытаюсь ответить, исходя из анализа вот этих самых уличных, учрежденческих звуков, в которых проходит жизнь народа. Мне представляется, и я вижу, и я это чувствую, что народ перестал верить в то, что скоро станет лучше. Он верит в то, что будет хуже. То, что при помощи какой-либо революционной борьбы можно достичь лучшей жизни, он тоже теперь не верит. Он верит в то, что всякая революционная борьба лишь ухудшает, и поэтому подлинного народного фронта не будет. Вот, наверное, ответ. Но он верит также в то, что раз будет хуже,